через форелевое хозяйство прошли к речке, река называется Мздымка. Через мостик на организованный шашлычный участок не пошли, а прошли под мостиком, спустились вот на такой пляж в горной речке. Красота. Пляжик здесь совсем небольшой, немножко кусочка, а в основном вот такие вот клиники всех цветов и размеров. На другом берегу высокий обрыв. В принципе, туда идет тропиночка. Вот тот мостик пройдете и сразу налево, где. Ну, я сегодня подниматься не буду. Что-то тяжеловато. А вот такая вот Мздымка здесь течет. Кстати, вдалеке виден вот этот так называемый парк крутых аттракционов. А вот это сама река.
Я надеюсь, вам было приятно послушать горную речь. Такое приятное место для релаксации. Пляж здесь каменистый, но каких только камней можно здесь увидеть. Всех цветов и размеров.